Час назад, час назад, я обратил внимание, что 200 человек вдруг стали. Я сначала не понял, в чем дело, что, что происходит. А, потом услышали шум, начал ломаться лед. Вот. А, и смотрю, вся толпа начала двигаться к берегу. Ну, где-то через 5 минут я понял, что надо сматываться. Ребята, ну, я считаю, что действовали нормально, профессионально. То есть а, моторная лодка, вот э, все в костюмах, все четко. Я смотрю, вот вторая тоже вот эта вот надувная салазка то есть для подстраховки. Вот э, по, по чистой воде подъехали, потом по льду перетащили лодку. Ну, я не знаю, мне кажется, все профессионально, все красиво действовали ребята молодцы. Начало ломать лед, пошли трещины. А потом я начал, я я потом обратил внимание, мы начали дрейфовать. То есть я смотрю на берег, а мы смещаемся. То есть весь вся, вся лавина льда идет, реально. Вот. И майн начал увеличиваться, то есть расстояние начало увеличиваться. Все побежали, просто уже так я смотрю, быстро пошли. Сколько людей было? Человек 300, 250-300. И получилось так, мы просто опоздали. То есть если бы мы быстро смотались, мы, наверное, успели бы. А потом все, я смотрю, там торосы пошли вот так, вот тут пошли вот так расходиться, мая, ну и все, уже двигаться нельзя туда. Мы думали рискнуть. Потом решили, что лучше не рисковать и решили вызывать службу, потому что ребята подъехали, мы увидели. Честно говоря, отлило от сердца, потому что реально начал ломаться лед. Я смотрю, таросы подошли и начал ну, трещать лед. Поэтому, честно говоря, немножко было... Хотя ситуация, я уже такую попадал, но тоже так. Неприятно, скажем. до місця пригоди на річку Дніпро водолази рятувальники, спустили два рятувальних човни на кригу і вирішили на порятунок чотирьох рибалок, які знаходились більше півтори тисячі метрів від берега. Вони знаходились на кризі, яка відкололася, і вибратись поодинці, один, по вони не могли на берег. Тому по одному чоловіку ми на рятувальному човні переправляли їх. До берега і передавали вже бригаді швидкої допомоги. Бу Було врятовано чотири рибалки. А інші? З іншими рибалками провели профілактичну бесіду, показали, де їм можна вийти на берег, щоб не проламатися на кризі.